Всем здорово, с вами X-Ray, и сегодня мое первое видео, и я буду делать взрыв гитар. Ну как, сначала я сделаю конструкцию для них, а потом туда будет взрыв. Взрыв будет, когда наберется под этим видео 20 лайков, нет, 30 лайков, и тогда будет взрыв. Приступим. Для этого нужны будут кривой пистолет, дощечка, ну не такая дощечка, и петарды, самое главное. Ни в коем случае это не повторять. Начнем. Это дело я буду делать под музыку. На счет 3 начинаем. Начинаем. Ну как, хорошо? Конечно, будет взрыв небольшой, но для начала пойдет. Первая песня кончилась, сейчас идет вторая. Вот так вот выглядит горочка вот эта, которая у нас получилась. Я поставлю лучше на паузу, а то видео тогда затянется надолго. Я ставлю на паузу. И всем снова здравствуйте. Прошел уже день, я никак не мог начать снимать это видео. Ну как, мне не хватило 2 петаль, чтобы это все доделать. У меня получилась вот такая вот конструкция. Мне не хватило 2 петарды. Вот сюда вот ставить. Между. Ну как сюда, получается, сюда. Ну да, под эти 2 надо было вставлять петарды, но у меня не хватило их. Потому что я позавчера их взрывал, когда начал снимать это видео. Я вам еще рекомендую один канал. Интересный канал.
Ссылка на него. Снимает по Майнкрафт, снимает мой друг. Ссылка будет в описании. В следующем видео. И не забывайте, когда наберется 15 лайков. Да, я изменил, потому что 30 для моего начинающего канала это как-то не так. И поэтому я поменял, будет 30. 15 лайков и будет продолжение. И будет бабах. Видео я начну снимать прям завтра. Все те, кому интересно, ставьте лайки. Подписывайтесь и смотрите меня. А теперь всем оставались с тобой. И с вами был X-Ray.